Трудно поверить, глядя на современный Бенидорм, что в 1950 году это был маленький городок с немощенными улицами, без питьевой воды и канализации, где проживало всего 3000 жителей. Местные мужчины занимались в основном ловлей тунца, а женщины – сельским хозяйством. Именно тогда мэром городка стал 28-летний Педро Сарагоса Ортс, вернувшийся из Барселоны на родину. Благодаря ему в 1956 году был создан генеральный план городского развития Бенидорма, и он пробыл мэром 17 лет. Это легендарная личность, и его не зря называют провидцем, создавшим Бенидорм. Но он был не единственным. Летом 1957 года в Бенидорм приехал Фелипе Пастор Гонсалес, плакатист, декоратор, художник и предприниматель, который был также провидцем, поскольку он знал, как оценить туристический потенциал маленького городка. Фелипе Пастор подружился с мэром Педро Сарагоса. Педро рассказал ему о своем плане создать в Ля-Кале туристическую зону высокого уровня с шале и роскошными отелями, как на французской ривьере. Фелипе Пастор был в восторге от этого проекта и увидел в нем свои возможности. Он построит собственный роскошный отель в Бенидорме. В мае 1963 года появилась следующая новость. Скоро будет открыт новый отель высшей категории «Дельфин», расположенный на пляже Поньенте. Долгое время это был лучший отель Бенидорма, но после 30 лет лидерства отель постепенно утратил былую славу, и на смену ему пришли другие творения не менее ярких людей. Сегодня мы расскажем вам о третьем провидце, нашем современнике и его новом творении. Именно такие провидцы делают наш мир лучше, прекраснее и оптимистичнее, показывают нам своими делами, что нет ничего невозможного. Так кто же этот герой? Это Серхио Видаль Балагет, генеральный директор Goya Real Estate. Goya Real Estate является национальной компанией. Ее деятельность сосредоточена в основном в регионах Мадрида и Валенсии. Продолжая славную историю Фелипе Пастора Гонсалеса и его гранд-отеля «Дельфин», Серхио Видаль Балагет решил построить рядом с ранее знаменитым отелем высотную башню «Дельфин Тауэр». В октябре 2016 года была зарегистрирована компания для продвижения этого проекта «Дельфин Тауэр СЛ», которая расположилась в оригинальном офисе недалеко от Бенидорма. В середине июля 2017 года городской совет Бенидорма выдал компании лицензию на сегрегацию участка, принадлежащего Гранд-отель «Дельфин», то есть на разделение материнского участка площадью 11 760 квадратных метров на два участка. Участок А, материнский участок, площадью 7 760 квадратных метров, на котором в настоящее время располагается Гранд-отель «Дельфин», и участок Б, отделенный от него площадью 4000 квадратных метров, на котором располагались теннисные корты отеля. Эта лицензия вместе с разрешением на строительство позволяла построить здание «Дельфин Тауэр», 23-этажный жилой небоскреб высотой 96 метров на первой береговой линии Бенидорма. Инвестиции составили около 50 миллионов евро. Работы по адаптации участка и земляные работы начались в январе 2018 года. Всего по проекту было построено 44 квартиры, но некоторые из них были объединены на одном этаже по просьбе самих покупателей, и сегодня в здании 39 квартир. В январе 2018 года 43% квартир уже были проданы. Причем 6 января 2018 года была продана самая дорогая квартира в истории Бенидорма. Квартира, которая занимает весь 16 этаж, площадью 350 квадратных метров, за 2 миллиона 80 тысяч евро. Но в марте 2022 года этот рекорд был побит.
была продана 300-метровая квартира за 2 миллиона 840 тысяч евро. Обе эти покупки совершили иностранцы, но 70% клиентов являются национальными, некоторые даже из Бенидорма. Летом 2022 года дом был сдан государственной комиссии. На сегодня не проданы только 5 квартир. Минимальная цена за квартиру в этом доме составляет сегодня 955 тысяч евро. Нас заинтересовал этот парадокс. Почему в этом доме клиенты покупают квартиры за рекордные для Бенидорма суммы? Интрига. Попытаемся разобраться. Безусловно. Главное – это локация, локация, локация. Бенидорм – одно из самых популярных мест в Испании. Дом на первой линии первоклассного пляжа Паньенте. Это престижно и комфортно. Эстетика. Башня Дельфин Тауэр, пожалуй, одно из самых красивых и эстетически безупречных зданий в Бенидорме. Бонусы. При покупке квартиры в начале продаж каждый покупатель получал электромобиль BMW i3 и электронный велосипед BMW Cruise в подарок. Приватность. В комплексе Дельфин Тауэр запрещена сдача квартир в аренду на срок менее 2 месяцев, чтобы избежать гостинизации. Но нам показалось, что этих факторов недостаточно, и мы решили подробнее познакомиться с проектом. Вскоре нам стало очевидным, что одно перечисление новаторских архитектурно-строительных решений и уникального оснащения здания может занять несколько часов. Поэтому остановимся кратко на главных, которые позволили Дельфин Тауэр стать первым жилым зданием с сертификатом LEED Gold в валенсианском сообществе и стать столь популярным у миллионеров. Сертификация LEED, разработанная Советом по экологическому строительству США, основана на реализации в проекте аспектов, направленных на повышение энергоэффективности, использование возобновляемых источников энергии, улучшение качества внутренней среды, эффективность потребления воды, развитие окружающей среды и экологически устойчивое развитие общих пространств. Итак, начнем с самого здания. Архитектура. Вот что рассказывает в одном из интервью Хесус Пастор Мунис, руководитель проекта компании Pastor Architectures и архитектор Бенидорм Дельфин Тауэр. Идея проекта заключалась в том, чтобы создать пригодный для проживания парус корабля, прикрепленный к его мачте, который поднимается над горизонтом. Цель – имитировать эту форму, изогнув здание по 2 осям, создавая эффект большой легкости, уделяя первостепенное внимание энергоэффективности и устойчивости. Еще один элемент, который следует принять во внимание, это расположение здания на участке. Оно не расположено на берегу моря, как большинство зданий на первой линии в Бенидорме, а отодвинуто назад, чтобы создать большую платформу для растений, которой вместе с бесконечным бассейном удается слиться с горизонтом, создавая огромное бесконечное пространство со Средиземным морем. Благодаря форме здания нет одинаковых квартир, что делает каждую уникальной и эксклюзивной. Основным преимуществом, которое получает владелец, является возможность жить в более здоровой окружающей среде и значительная экономия энергии. Теплоизоляция. Фасад вентилируемый, утеплен минеральной ватой. Дельфин Тауэр будет построен из материалов, которые содержат минимальное количество летучих соединений и имеют фильтрующую вентиляцию, что делает жизнь в этом доме более здоровой. Здание построено с использованием материалов с высоким содержанием переработанного сырья, и которые находятся на расстоянии не более 200 километров от места проведения работ. Территория. На территории отеля расположен открытый бассейн Infinity с солевым хлорированием, интегрированный в ландшафтный проект и корт для падл-тенниса, туалеты и раздевалки в зоне бассейна. В саду посажены местные виды растений с очень низким потреблением воды. Зона подъезда к главному входу в здание с северной стороны, зоны погрузки и разгрузки. Общественные зоны. Дизайнерский безупречный лобби-холл с высотой потолка 9 метров на нулевом этаже.
Ниже лобби тренажерный зал. На 2 верхних этажах здания размещен социальный клуб с скрытым подогреваемым бассейном, гостиной, кухней, баром, туалетами и террасой. Парковка на 71 автомобиль. Зона очистки автомобиля с водозабором, воздушным компрессором и вакуумом. Каждая квартира имеет парковочное место с собственным электрическим зарядным устройством. Зарядные устройства подключены к серверу, чтобы стимулировать непиковую тарификацию для снижения затрат. Складские помещения на нижнем этаже. Каждому жилому помещению имеется одна кладовая с системой принудительной вентиляции. Среди курьезов в здании есть даже склад для снаряжения для водных видов спорта. 2 лифта марки Шиндлер скоростью 2 метра в секунду. Основной, вмещающий до 11 человек, и лифт специального размера, рассчитанный на носилки и до 21 человека. Оба лифта оснащены системами рекуперации тяги. Система каналов для сбора отходов, разделяющая виды отходов для переработки. Зона Wi-Fi по всей территории комплекса. Оборудование квартир. Звукоизоляция, что является огромной редкостью в Испании. Все полы оборудованы противоударной звукоизоляцией. Стены между квартирами толщиной 20 см с акустической мембраной и теплоизоляцией. Внутренние перегородки в квартирах толщиной 10 см с использованием 4 панелей и теплоизоляцией. В спальнях стены с акустической мембраной, акустическая изоляция в потолках. Умный дом. Микропроцессор управляет температурой, влажностью, освещением, жалюзи, качеством воздуха и коммуникацией с системой контроля доступа через видеодомофон, позволяющий использовать смартфон или планшет в качестве пульта дистанционного управления внутри и вне дома. Центральный пылесос. Система рекуперации воздуха. Экономия потребления энергии и воды. Горячее водоснабжение организовано с использованием тепловых насосов. Все окна имеют двойное остекление климолит с низкой излучательной способностью, со специальным многослойным стеклом для усиления звукоизоляции. Сбор дождевой воды для повторного использования для полива сада. Сбор серой воды для повторного использования при смене в туалете. Полностью оборудованные кухни Лайхт со столешницами из высокопрочного фарфорового материала со встроенной индукционной варочной панелью Cooking Rack и эффективными приборами NEF. В общем, рассказывать о достоинствах этого комплекса можно бесконечно. После изучения проекта и посещения башни Дельфин Тауэр мы понимаем, почему в этом доме клиенты покупают квартиры за рекордные для Бенидорма суммы. Остался пустяк. Найти пару свободных миллионов, причем быстро. Непроданных квартир осталось всего 5. Нам понравился апартамент за 1 300 000 евро на 11 этаже. На сегодня все. До свидания, друзья. Смотрите наши видео, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, ставьте дизлайки, ругайте, хвалите. Мы будем знать, что не зря делаем свою работу. Всего вам доброго.